Некоторые пытаются зазубрить, выучить, каким конкретно заболеваниям соответствуют те или иные побочные дыхательные шумы. Зачем? Не усложняйте себе жизнь. Когда вы пьете сок через трубочку, вы точно знаете, что там происходит. И даже слышите этот звук. То же самое происходит в бронхах, когда накапливается там жидкая мокрота и транссудат. И поток воздуха пытается прорваться через эту жидкость. Для того, чтобы точно знать, при каких заболеваниях наблюдаются влажные хрипы, достаточно просто знать, когда наблюдается подобное явление. Что это у нас? Шахматная деревянная доска. Звук достаточно громкий и звонкий из-за плотности материала. При бронхопневмонии и пневмосклерозе ткань вокруг бронхов уплотняется и дает нам соответствующий звук. Возьмем шахматную доску и пешку. Теперь закроем. Поскольку мы создали замкнутую полость, звук несколько усилился. То же самое происходит и при абсцессах, и при бронхоэктатической болезни, когда образуются полости. И они являются усилителями звука, то есть резонаторами. В отличие от влажных хрипов, когда жидкость образуется в дыхательных путях, при крепитации жидкость находится внутри альвеол. И при расправлении стенок, смоченных этим вязким секретом, создается нежный трескающий звук. Ты ведь умеешь свистеть не потому, что ты крутой чувак, а потому что у тебя есть возможность сужать пространство для вывода воздуха. А воспаление стенок бронхов и вязкий секрет сделали из дыхательных путей настоящую свистульку. Шероховатости и неровности плевральных листков за счет отложения на них, например, фибрина, трутся друг об друга при дыхательных движениях и создают хрустящий звук.